Ты что, на работе? А ты? Ну, так, я развлекаюсь. А я, От тоже. Жены снуться, я развлекаюсь. Контент, я контент пишу. А, а ты на работе? Давай. Показываю. Я, я показываю. Я уже даже карту. А, нашел. Покажешь, Смотри, покажешь, смотри да, канал мой называется ⁇ Папа Радио ⁇ С тобой выйдет ролик, и туда я карту... Да ну, Милейбай, Милейбай. Смотри, Милейкина, Белосарайка, Ялта. Вот на нашу беседу я карту сразу прикладываю. И ты будешь сидеть обтекать. Я же не просто голослов, да, Я же как Это понятно. Все, ты хочешь сказать, все, что нечисто. нулевого спуска нету? Остановились. Не, не остановились. Посмотришь ролик, обтекай. Задавай следующий вопрос. Хорошо. Нулевого спуска тема, нету. Тема, тема нулевого спуска будет в том ролике. Давай. Я понял. Его нету. Все. Тема спуска приехала. Тебя, тебя сейчас плющит. Ты понимаешь, ответ, что... Ты... Я понимаю. Его нету. Вот да. посмотрит, что он будет. Ты нихуя быть. не понимаешь. Я знаю. матюка отца начал, это уже хорошо. Это значит, Понятно. Нулевой спуск есть или нет? Где? Просто неинтересно. На дикий пляж. Какой дикий пляж? До Мелекина. Ну, до Мелекина. Да? На дикий пляж, где палаточный городок. Где? Об... Левой. где Какой обрыв? палаточный Там Где обрыв? Люди живут? Обрыв. И дачи стоят. А первый спуск, главное. На Мелекина. Пансионат. Там, я не знаю, чайка. На втором сидит ментовский да, пансионат. Я пансионат, который ты говоришь, ментовский. А второй спуск? Ментовский пансионат на втором спуске. А, да, да. А ты же подучил, да. это же я подучил, да. И даже я тебе подсказал. Да я тебе по сразу об этом говорил. Потом мы едем. Нет, не, не, это сейчас ты уже говоришь. Потом идет э, спуск, и Нет. мы попадаем э, на развилку, где А потом идет, вот это, как ты говорил, да. идет пустошь. Идет да. за вторым спуском. Так там заповедник. И Белая там, зап... там, зап... там заповедник. на этом самом. Да, там заповедник. Всем рекомендую посмотреть, заповедник. посмотреть ролик с карты. Я ж карту выдал. Да, что там ролик? Давай, все. Вот ну, такие, все. Тема, тема вот Такие, как осталось. ты далекие, я блядь, знаю, далекие. я не знаю. Да, да. Тема спуска осталась в предыдущем ролике. Посмотришь. Канал мы называется давай, Папа, давай. Папа Радио. Найдешь. Все, я подписываться задавать, не буду. Задавать-то не надо подписываться. Боже рандом мрад. ты, про ты, Все, Вот пойдет, да. Подожди, ну давай так, я же тебя не Всем обзывал. Вас и Подожди, Всем вас смотри, и поздравляем. Я тебя не обзывал. Когда обзывается, это значит нету слов, слабость полиции. А я, потому что ты вот негодяй, да. понимаешь? В чем я негодяй? Скажи. Вот смотри, я украинец, дончанин, у меня паспорт донецкий, донецкая прописка. Да никакой ты не, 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 не дончанин. А блядь. ты горловец? Покажи свой горловский паспорт украинский. Его у тебя нету. Ты Горно, у меня горнопромышленная один раз. 113, а, да. Что такое горнопромышленная 113? Ну, улица такая есть. Ну, Шахта Изота. Ты там живешь на Изота? Ну хорошо. Дом стоит мой. разбомбленный. Как бы немцы разбомбили, да? Немцы разбомбили. М -м, понятно. Да. А что они, что это они на Горловку бомбили? Ну, немцы, блядь. И батка. А, ну, я, чё, я ты, понял. Блядь? А, а что это самое? Дзержин старец не бомбили. Так, э, с, ну, этого. Ну, с этого. с этого. Дежинс, да, вот пролетала. Чего не, чего не бомбили? Дежинс, вот он, стой, бомби под Дежинску. Че ж не бомбить? Чего по горловке лупят? Ну, так они в Дзержинске стояли. Так они, что они стоят? Зачем туда в горловку стрелять, если можно лупануть под Дзержинску? Вот в горловку уничтожали. И вопрос, да. почему под Дзержинску не стреляли? Ну вот зачем? Потому вы, что зачем? они, там, зачем? они по... там сами сидели. Ну подожди, отошли бы в поле, бахнули под Дзержинску. Так, ну, давай, давай. С Майорска они башили вот, это Я вот. Знаю. Майорск. Я Фиржинск, знаю. Да. Чего по Майорску не стреляли? Так они в Майорске стояли. Ну, Сейчас ну, стреляют ну, ну, по бахнули, Майорску, бахнули, да. бахнули, по Майорску. На, с Майорска да. уже выбили. Я выбили не на, да. гор, на, Горловку нафига стреляли? Что их там в Горловке не нравилось? Что убить людей, убить людей. А, а что в, Майорск... в, Майорск... да в, Майорске людей не убить? Нафиг туда Горловку прицеливаться, попадешь... Так они в Майорке стояли, с Майорска стреляли Отошли этот самый Через перекон. Да. Вот, отошли отошли в поле, знаю, понимаешь? по поле, по-майорску, убили бы. По И по Зайцеву им башали. Зайцев, зайцев да. три. Для чего там это им делать было? Надо было. Для чего, как ты думаешь? Ну, людоеды. Ну, подожди, ну а по-майорску что не стрелять? А людоеды. Ну, по-майорску что не стрелять? Так они там сами Хорошо. стояли в Майорске. Развернулись бы по Артёмовску бы бахнули. Ну, что ж не бахали по Артемовску, а что бахали по Горловке? Как ты думаешь? Так уже Артем Москва. А я знаю. А тогда что не стреляли? Ну там же вы стояли одно время. Так мы, гор... мы когда-то в Горловке стояли. Не было Горловки. А. Горловка, кстати, вот этот а, один из городов. Да. Сразу, сразу лапки подняли, зрелюку сдалась, да? Не -не -не, -не, -не. не, не, не. Сказали шахтеры, пошли нахуй. Кого? Менты вас сдали. Какие шахтеры? Ты водишь? Какие? Ну, здрелюк пришел. Здрелюк пришел в центральном этом самом. Тебе видос показать? Как менты вас предавали, вас менты предавали, ваши менты вас предавали. Наши менты нас не сдали. Подожди, они кому клятву давали, присягу, кому присягали? Э, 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 а, народу Украины. Ну, народу Украины. Ты, ты есть народ Украины. Конечно. А Что же они тебя предали и взяли русский флаг? Ну, чего? Как русский флаг? Ну как, молча. У ну, нас до того, как русский, как русский? русский флаг было ДНР. ДНР флаг, нафига взяли? Ты же украинец, да. и они украинскую присягу, они тебя защищают. Они убивали. Я этот, понял. Кто-то убивал. Кровавый паспорт прислал войска, а чтобы убивать народ города Горловки. Паспорт прислал народ Горловки. А как какой он из себя да, народ Горловки? Вот вот а смотри, мы, а мы не захотели, вот мы смотри. сказали, что пошел ты нахуй. Я понял. Смотри, вот и, у т, меня и, жена... и ты вместе с ним э, кровавый паспорт. Смотри, да. вот у меня да. жена из Горловки, я же тебе рассказывал, да? И мою жену никто тут почему-то не убивает. Ни вот. даже я ее не мучаю, Помни... ни даже кровавый паспорт не лето, убивает. Лето 14 -го года ебанули градами прямо Куда? по проспекту Победы. Подожди, градами? И что там случилось? Радами, да, да что, да, случилось? Блядь. что случилось? Давай, людей убило. Там давай, давай, рассмотрим эту тему. Я же все... Подожди, людей убило. Убила, кушу. убила людей. Горловская Мадона. Мадонна. Мадона Где... есть, такое. Да, есть такое. Да. Какая-то лажу придумали, Мем, да. Ага. Мэм. смотри, ты видел эти? Где-то есть можно видосы, чтобы этот обстрел был? Ну, конечно. О. Ебанули прямо. Хорошо. Окей. Град... По асфальту, да, по, по, тихо, асфальту. Тихо, прилетел... тихо, тихо, тихо. по, асфальту прилетел. По асфальту прилетел град. От гор от больницы от второй, и вот пошли эти... Разброс пошел до проспекта Победы. Все, понятно. Под падлы стрельнули. Куда прилетели градины? Ну, убили людей. Слушай, Я, про... Я не против. Вопрос другой. Куда они прилетели, градины? Сама ракета куда прилетела? Я тебе говорю, вот разброс был... Я не про от... разброс. Вот смотри. Разброс от... рак... жадов был. От... Я понял. Больницы и туда. И да до ну, проспекта Победы. Ты, ну скажи так, где-нибудь ты видел последствия этого обстрела? Мы, и вот мы, мы, мы вчера с тобой говорили, вот я... мой товарищ... Подожди, но я же вопрос я... не задаю. Вело... На велосипеде его сброс кинул, 13-го убили, да. да. Убили Владимир кто Михайлович, да. Кто его, кто его, убил? Бандиты украинские. А да. может быть горловские? Нет. А откуда ты прилетело... Так как подожди, я так, а у россиян дронов тоже валом. Ну да. Ну, расследование было? Не было. Голослов. Ну, да. Смотри, давай мы про тот обстрел. И ты пообещай, что ты мы ты? его сейчас обсудим, как ну, ты? который ты лишь градами накрыли. Да, вот давай, это, давай мы это его, такая, давай, фигня, давай подожди, мы такая фигня. Давай мы такая забал, фигня, ты забалтываешь меня. Я не буду, ты мне будешь отвечать. Я тебя буду да. спрашивать, ты мне будешь отвечать. Окей? Okay? Забатываешь ты меня. Я, я подожди, много чего, вот... конечно, не знаю. Я ж тебе говорю, как проверить. Это. И я не я знаю. тебе. И я смотрю, и я не знаю. Но я тебе скажу, как проверить. Ты на зарплате сидишь вот в я этом На самом. зарплате. Да. Да, на зарплате. Понятно, смотри. Да. смотри. Я, если человек ну, думающий, он, да. смотри, если мне человек попадается думающий, неважно, какую он позицию занимает, про прошитый он там российский, нет. Смотри, Конечно, есть, есть, есть некая. Я аварийен я Донецкой области. Я знаю. Родился, Тай, крестился, я туда сюда. сюда да. я, я так... Записывай, мне. хочешь так, хочешь так, мне похудел. Смотри, значит, мне к тебе вопрос. Ну, если ты видел, если не видел, И скажи, умный. не видел. Давай. Ну, был какой-то прилет. Не знаю. Вот ты говоришь, там прилетели грады. Бассейн, блядь. Вот бассейн ну, в Донецке, да. Ну я ж тебе ответил про бассейн, про горловку у Понятно, да. Ну я могу сейчас найти, смотри. Давай, для давай, тебя, для б... тебя, поднимай вот нихуя. Понимаешь? Я знаю, для меня нет, не... я плохой, я сам, я просто, Понятно, да. я олицетворение ужаса. Но давай ты проверишь. Ну неужели тебе не хочется правду что? узнать? Неужели тебе не хочется правду узнать? Ну давай Мне правду? правду? Да. Ну, тебе что-то сказали... А тебе, а ты как давай, только ты своего сам... поселка ушли, ушли немцы, подожди, они сразу подожди. обстреляли смотри, наш поселок. Смотри, да, смотри, и смотри. Ты были, при немцах да. не жил. Как? Мы их немцами называем. Подожди, называй, кого хочешь. Бандитов. А? А? Бандиты. Немцами называем, да. Это... И мой внук, радость моя, блядь. И Алюша б... называет вас немцами. Блядь. Так хоть как называй, но только предали Украину, вы а не мы. Да, да, смотри, да. Он немцами, да. Он смотри. Он в горлах ты, ты, ты хочешь? Этом, ты хочешь? Коридорчики, блядь, с этим самым, когда обстреливала я понял. Зижинская, блядь, это самое. Да, я да. понял. Ты правду хочешь узнать? Да я правду вижу. Я живу тут, блядь. О, я расскажи тут, блядь. Вот расскажи мне, я тебе буду вопросы задавать, а ты отвечай. Не я тебе буду говорить, нет, ты мне отвечай. Ой. Ну что, ну что такого? Ну мы же диалог у нас ведем. Ничего вообще. У нас диалог, Абсолютно. у нас диалог. Я задаю вопрос, Я, не я Смотри, вчера зашел, позав... зашел, я позавчера я зашел, ты на работе. Ну о чем ты это сам? У тебя там на бумажке написано или что? Такая бумажка я с тобой разговариваю? Ну как я могу читать? Я же читаю, что ты... видишь? Вот ну, там же. Смотри, лежит, я это, тебе я это... тебя отвлеченный. Давай тему, тем любого обстрела. Давай, Хочешь давай. Донец, давай Донец. Хочешь город? Расскажи кубок. мне что за Мариуполь, обстрел Восточного, давай. Я не знаю, я там не был. Про него не знаю. Ну, я не был, я знаю про Донецк. Да. Я а знаю вот про... я тебе говорю, моего кума убил коптер, блядь, он ехал на работу на велосипеде. Это где, в или в Мариуполе? В Горловке, да. В Горловке. А, да. Давай так, давай расследуем, кто твоего кума убил, давай. Не куму, а кума. Кума, кума. Владимир Михайлович давай, Юнин, да. Давай, давай. 13-го. Да вопросов нет. Давай, давай расследуем, кто убил твоего кума. Вот прямо сейчас здесь. Тебе вот. интересно? Ну, интересно тебе, да, либо нет? Они уже убили, слышишь? Что... Да, я понял. Ну, если так, это тогда тебе не интересно. Ты пропитанный тогда. А, ну, про пропитанный, да. Ну, так интересно, либо нет? Ну, Владимир Михайлович погиб. Погиб. От кого? От чего снаряда? Нет, с коптера кинули. Так коптеры есть у россиян и у наших есть. С чего кинули? Понятно. С чего кинули коптера? Да я откуда знаю? Правильно, давай, выяс... давай выясним. Давай выясним. Кинул гранату, бомбу. Давай выясним, давай выясним. Давай. Я это слышу с 14 года, что... Подожди, ты не хочешь... Россияне специально стреляют по городу Донецку, Ты хочешь выяснить или нет? Или я пойду дальше? Или я пойду дальше? Давай иди дальше. Все, давай иди дальше. Смотрим ролик, как он утонул в Мариуполь. Давайте, давайте, давайте. Антон вам, блядь. Все. А Михалыча убили. Михайловича убили. Может быть, Михайловича и жалко, он может быть и не предела гражданский, Но это все Россия творит. И другого ответа нету. Канал Папа Радио. А вы обязательно посмотрите ролик предыдущий. Там карта, там Милейкина, Все найдете. А это все балабол. -бала. Я дальше.